Здесь у нас самое интересное начинается. Снизу, как вы можете заметить, располагается П-образная металлическая конструкция, сделанная из чугуна, за счет которой подается воздух на горение. Но это не совсем обычная подача воздуха, а на вторичный дожиг. То есть она подается в верхнюю часть топки, как бы это странно ни звучало и выглядело. Соответственно, та самая прижимная часть на лицевой стороне, она открывает зазор, через который воздух поступает, проходит по этим каналам и поступает на вторичный дожиг. Как мы до этого говорили, открывая зольный ящик, также подаем воздух, но уже через колосник, то есть больше объем. Таким образом можно достигнуть максимального контроля печи в режиме длительного горения.